Если вы хотите сделать дома ремонт, например, обшить стены фанерой или ОСП, или, может быть, заштукатурить, или на полах поменять линолеум, обои, может, у вас затерлись старые на стенах, хотите тоже поменять, то я рекомендую рассмотреть наш проект. С нашим проектом вы за короткий срок купите самый необходимый материал и сделайте ремонт. Поэтому, кому интересно, пойдите по ссылке. Ссылка в шапке профиля на Telegram. Там вся информация. И каждому человеку отвечу на любые вопросы.